Кашель — это состояние, которое знакомо всем. Даже если мы не болеем, мы все равно можем покашливать. И знаете, вот это еще ты кашляешь, да, например, возник кашель. Ты знаешь, что это не на фоне простуды, но очень неловко, да, кашляешь и говоришь: я не болею. Я не болею, со мной все хорошо. А что же хорошо, если есть кашель? Почему он возникает, если не было простуды? На самом деле причин бывает очень много, от изжоги до сердечных заболеваний. Сегодня поговорим о разных видах кашля, о разных состояниях, в которых этот кашель возникает. У меня, например, он всегда возникает, если я нахожусь в положении лежа, меня что-то рассмешило, я смотрю какой-то ролик, я начинаю смеяться и начинаю буквально задыхаться от кашля. Если вы узнали себя, если у вас есть долгий кашель, или, возможно, у кого-то из ваших друзей или знакомых, обязательно посмотрите нашу рубрику. Мы сегодня целый час посвятим этой теме вместе с замечательным доктором. Это врач-пульмонолог, сомнолог, кандидат медицинских наук Андрей Викторович Кулешов. Здравствуйте, Андрей Викторович. Владимирович, ну что ж, так хорошо все говорила, так хорошо все говорила, вы знаете, причем знаю, что вы Владимирович, богатым будете. Хорошо, я согласен. Андрей Владимирович, кашель, я знаю, что бывает от изжоги. Бывает в том числе, ну, собственно говоря, кашель — это вообще защитный механизм, скажем так, да, это универсальный защитный механизм, не позволяющий попасть чему-то ненужному, крупному, вредному в нижние дыхательные пути, да, или, в общем, в дыхательные пути вообще, и каким-то образом повлиять на наше здоровье или даже жизнь, да, потому что если, например, инородное тело попадает в дыхательные пути, то можно и расстаться с жизнью, да, поэтому природой было придумано определенный каскад кашлевых рецепторов, который располагается в разных участках дыхательных путей, раздражение которых приводит к кашлю. То бишь достаточно автоматическому акту, да, то есть в общем существует два вида кашля, вернее, две системы. С одной стороны мы можем кашель вызвать, да, вот ситуация, чувствуем, что хотелось бы откашлять, раз, и легко откашляли. А есть ситуация, когда срабатывает автоматическая система, то есть нечто быстро пытается проникнуть в дыхательные пути, срабатывает автоматика, мы резко кашляем и удаляем, будь то мокрота или инородное тело, да, из дыхательных путей. То есть это такая охранная система, и нам без нее никак не выжить. Какой кашель считается патологическим? Вот, знаете, я задаю вопрос, а потом сразу у меня возникает другой вопрос. Я, наверное, задам другой вопрос сейчас, который перед патологическим кашлем. Очень часто кашель сохраняется после простуды. Вот уже все вылечилось, а кашель сохраняется. Что? Это что-то вот не так? Бывает действительно такой постпростудный кашель. Он характерен для последствий ОРВИ, просто после перенесенной пневмонии, любых респираторных инфекций, в том числе просто ринитов, там, синуситов и тому подобное. То есть мы простыли, и у кого-то быстро, да, заканчивается кашель. В общем, в среднем кашель должен исчезнуть где-то в течение 2 недель. То есть, и он называется острым. В общем, скажем так, у взрослых есть разделение на, условно, можно разделить на 3 категории. Они, опять же, условны, да, до 3 недель это острый кашель. Он должен пройти сам по себе, в общем, без особых участий врача. От 3 до 6 недель это подострый кашель, это уже вот история, которая все-таки принимает уже затяжной характер. И кашель более 8 недель, это, в общем, это история хронического кашля. Здесь внимание должно быть, обязательно должен быть визит к врачу, и необходимо разбираться с этим нужно в любом случае. Да? Так не должно быть, столь долго он не должен длиться. Поэтому, отвечая на ваш вопрос, до 3 недель, в общем, можно, если кашель потихонечку затухает и все меньше и меньше начинает беспокоиться, то тогда все хорошо. Если он, наоборот, не исчезает никуда, да, прошло 3 недели, а еще, возможно, он усиливается или там меняется цвет мокроты, который откашливает, то это точно нужно топать к доктору. Виталий к нам позвонил. Давайте узнаем, какая у Виталия история с кашлем. Виталий, добрый день. У меня кашель много лет. Он у меня с мокротой. Так. Значит, и пульмонолог мне
когда я лежал в пульмонологии, сказал, что у меня кашлем проявляется бронхиальная астма. Почему-то очень много пульмонологов мне не верят, говорят, что нет. Бронхиальная астма – это ты должен задыхаться, дыхательная недостаточность у меня тоже очень сильная. А говорят, про кашель не знают, что вот астма связана с кашлем. А дело в том, что основной вопрос, я хочу все-таки информацию получить, мне по областной программе назначают препараты от астмы специальные. И я вообще не чувствую от них никакой помощи. А в том числе, когда я на полгода, допустим, от них отказываюсь, у меня вообще ничего не меняется. Поэтому я хотел бы спросить, может быть, второе мнение. Это точно астма или надо еще что-то с кем-то встретиться, поискать, узнать? Отличный вопрос. Кстати, его часто мне задают во время приема. Странно, что пульмонологи там не верят в том, что у вас может быть астма. Да? Существует самостоятельный вид бронхиальной астмы, кашлевой вариант. То есть человек не задыхается, а у него есть приступообразный кашель. Но если даже опустить вопросы, связанные с диагностикой, да, то есть определенный алгоритм диагноза кашлевого варианта бронхиальной астмы, да, вот его наверняка к вам применили, если вы в пульмонологии лежали. Но самую важную информацию вы доносите тем, что вам назначили противоастматические препараты, и у вас нет эффекта. Возможные варианты, связанные с отсутствием эффекта, недостаточная дозировка, например, да, противоастматических препаратов, кратность их применения. Вот если все вы это делаете, а препарат противоастматический вам не помогает, то вероятность того, что у вас есть бронхиальная астма и даже кашлевой вариант, становится все меньше и меньше. Поэтому я бы все-таки вам рекомендовал взять второе мнение у квалифицированного пульмонолога и помнить о том, что причиной кашля затяжного и даже приступообразного могут быть совершенно другие причины. Например, проблемы носа, да, затека слизи из носа, вопросы ГЭРБ, да, там, или желудком, да, то, что связано с забросом, да, из пищевода в гортань. И еще целый ряд других причин, которые могут вызывать похожий кашель. Поэтому не останавливайтесь, добивайтесь там второго мнения, приходите на консультацию. В конце концов, в общем, с этим можно разобраться. И нужно. А какие могут быть признаки астмы дополнительные? Или вот этот единственный критерий, да, противоастматический препарат не помог, значит, это, скорее всего, не астма. А там же разные группы препаратов, нет? В основном для лечения, да, бронхиальной астмы применяются ингаляционные стероиды с длительно действующими бронхолитиками, так называемыми, то есть препаратами, которые расширяют бронхи. Потому что в основе бронхиальной астмы лежит гиперреактивность бронхов, то есть их способность неожиданно сужаться под воздействием внутренних или внешних факторов. Вы совершенно справедливо заметили о том, что, конечно, может, как правило, всегда присутствуют еще какие-то жалобы. Но у самостоятельной формы, кашлевой формы бронхиальной астмы может быть единственный симптом приступообразный. Это важно понимать. Приступообразный кашель, иногда привязанный к времени суток, например, ночью или под утро. Но это очень индивидуально, и тоже на этом диагноз не построить. В общем, существуют специальные тесты дыхательные, более известные как функция внешнего дыхания с бронхолитиком, измерение уровня оксида азота в выдыхаемом воздухе и также бронхопровокационный тест с метахолином. Но также у этих методов все равно существуют свои погрешности, поэтому важно в совокупности понимать жалобы, да, так называемый анамнез, жалобы. Человек иногда просто так расскажет, что ты прям понимаешь, что да, это только она, наверное, и есть. Андрей Владимирович, сердечный кашель очень меня интересует. Я знаю, что он у многих людей. Это действительно частая проблема. Когда возникает? То есть это там после инфаркта или это может быть там просто гипертония? И из-за чего? Я все-таки вам скажу так, что так называемый сердечный кашель все-таки редкость достаточно большая. И, как правило, это пациенты с сердечной недостаточностью. То есть есть хроническая сердечная недостаточность, это достаточно тяжелые пациенты.
у которых может проявляться кашель. Также причиной хронического кашля может быть прием препаратов, зачастую, который назначается у пациентов с хронической сердечной недостаточностью. Например, ингибиторы АПФ, да, ангиотензин превращающего фермента. Он действительно дает сухой кашель, но там всегда существует все-таки связь. Да, и вот если мы про препараты, например, говорим, начали принимать препарат, начался кашель, это буквально 2-3 недели от начала приема. Коррекция терапии может человека избавить просто от этого кашля. Что касается кашля при сердечной недостаточности, то коррекция этой сердечной недостаточности его может уменьшить. Ну, может, какой-то кашель может сохраняться. Все зависит, вот, опять же, от степени выраженности этой проблемы. То есть если у вас бывают препараты, как я понимаю, да, с таким побочным действием, как кашель, если на фоне препарата началось, на фоне отмены закончилось, то да, это побочный вот прямо эффект. Не волшебство, а это действительно действие лекарственного средства. И если вы заподозрили, ну то есть это, как правило, пациенты сами об этом говорят, о том, что ой, я начал принимать там это лекарство, там престариум, например, да, вот похожие, ну вот, как правило, у пациентов именно сердечной недостаточности и гипертонии очень часто их назначают. И у меня начался сухой кашель. Ну, обращаются к своему доктору, пытаются отменить, если это возможно, или заменить на другой препарат, и кашель может исчезнуть. Когда кашель становится признаком серьезного заболевания легких? Значит, опять же, разделить необходимо на острый, да, и хронический кашель. То есть острый кашель – это тот, который, как мы договорились, до 3 недель. Как правило, это все вирусные наши заболевания, острый бронхит. Также это может быть пневмония, например. Да, она, ну, как правило, сопровождается также лихорадкой, кашлем сухим или влажным, или с мокротой тяжело откашливающейся. Иногда тромбоэмболия легочной артерии может сопровождаться такими симптомами, но изолированно просто сам по себе кашель в данном случае в острых заболеваниях, особенно опасных для жизни, такие как пневмония или тромбоэмболия легочной артерии, все-таки не солируют, то есть они не являются единственными. При хроническом кашле или кашле, например, между 3 и 6 неделями, это кашель, как правило, касается, в большинстве своем вообще хронический кашель, характерен именно для бронхиальной астмы. Это наиболее частое проявление кашлей, причем различных возрастов. Это не обязательно должны быть курящие люди, да. Вот бронхиальная астма, она, правда, сопровождается действительно кашлем. Хронический бронхит – это тоже история про длительные кашли. Они, как правило, повторяются из года в год и длятся достаточно долго. Хроническая обструктивная болезнь легких, ну, безусловно, да, это вот именно заболевание, которое, особенно его по части обострения, сопровождается таким усиленным кашлем, да, связкой зеленой мокротой. А, как правило, вот пациенты, которые страдают хобл, они уже настолько привыкли кашлять за десятилетия, что ну, в общем, не особо на него обращают внимание. Это как бы их такой спутник обычный. Вот. Является хорошо это или плохо? Наверное, плохо, безусловно, да, потому что они испытывают, они болеют. С другой стороны, это очень спокойные, уравновешенные люди, если собственный кашель не раздражает. Порой чрезвычайно. Порой чрезвычайно. У нас к нам дозвонилась Людмила Александровна. Здравствуйте, мы вас внимательно слушаем. Людмила Александровна, прикрутите, пожалуйста, телевизор, громкость. Мы вас слышим. Я в эфире, да? В эфире. Здрасте. Ага. Значит, вы меня извините, я не поняла. Дело в том, что такое время сейчас, мне 93 года. Вот я дожила. Все мои сверстники давно уже на том свете. А я никак умереть не могу. Я 3 раза ковидом переболела. Потеряла 26 килограмм. Тем не менее, дети военного Сталинграда у меня, значит,
в этом Артемовске я училась, когда там освободили. То есть я прошла войну, голод, холод и все. И я почему-то живу и болею. Поскольку врачи очень... В районной поликлинике вообще ноль, просто ноль. Вот. Я много чего знаю. Поэтому меня никак не соединяют с вами. Думаю, ну что ж такое? Вот. А то, что сейчас государство у нас заботится только до 75 лет, это настолько оскорбительно. Это настолько, да, программа. И что бесплатному, то, другое, пятое, десятое. Людмила Александровна, на секундочку спрошу. У вас вопрос по бронхиальной астме, насколько я знаю. Нет, у меня вопрос не по бронхиальной астме. Так, а какой? Это... Ну подождите, я с кем говорю? Вы в прямом эфире, просто для того, чтобы доктор успел ответить на ваш вопрос, его нужно задать. Я вас слушаю внимательно. Вы прям говорите, что бы вы хотели у меня узнать. Телевизор я не понимаю. Это ужасно, когда... Я вас не слышу. Так, а сейчас слышите? Так, у меня, если я в эфире, у меня вопрос такой. Вот сейчас идет новый штамм. И я снова заболела. Точно так, как говорят. Вот, говорят, что говорят? У меня с легкими все в порядке вообще. Могу научить вас, как лечить бронхиальную астму. Медом болгары писали в 1964 году. Сына я своего вылечила. Они сделали большой, да. И когда у меня началась астма, я не могла найти. Тогда ингаляторов ничего не было. Сейчас ему 70 лет, он занимается спортом, потому что как только выздоровел, у него сразу отхаркнулось. И все. Вы молодец, вы такая молодец. Людмила Александровна, как вы себя сейчас чувствуете? Спортом. И сейчас ему 70 лет, он по 4 раза ходит на спорт. А чем бы я вам мог помочь? Вот. И я вам хочу сказать, я для себя... Людмила Александровна, вы нас слышите? Людмила Александровна. Кто со мной разговаривает? Мы разговариваем с вами, мы пытаемся узнать, какой у вас вопрос. Людмила Александровна. Слушайте, пропала связь. Ну, замечательно, здорово. 94 года. 94 года, здоровая. Никакого лечения. И никакого лечения. Прошла войну. Огромное вам спасибо. Огромное спасибо всем ветеранам. Просто вот человеческое огромное спасибо. И очень приятно, что бодрая. Бодрая, как бы говорить. Четкая, бодрая, да, рассказывает. И вот, знаете... Народное лечение, да, вот такое, не лекарственное. Вот в 60-е годы, да, Людмила Александровна сказала, что нет, не было аэрозолей, спреев. Мы, к сожалению, у нас эфирное время ограничено, поэтому мы пытались, да, все-таки задать вопрос, ну, узнать вопрос. Но мне кажется, что Людмила Александровна настолько наполнена силой, что она... Она сказала, что у нее нет проблем с легкими. Сразу нет проблем, да, но это здорово, да. Это здорово, замечательно. Живите, радуйтесь, и дай бог вам крепкого здоровья, Людмила Александровна. И чем меньше лекарств, тем лучше. Точно. Спасибо вам большое. Вы большая, просто вот очень приятно, что нам звонят такие люди. Да, очень приятно. Я хотела спросить про очень страшное заболевание. Рак легких только у курильщиков? Нет. В общем, это заболевание касается всех. Просто курильщики находятся в большей, так сказать, степени риска. Да? Они в зоне риска большой. А чем больше стаж, тем больше этот риск. Поэтому, но что касается кашля, скажем так, что вот кашель как симптом все-таки, ну, как сказать, характерен для 2% всего пациентов, у кого есть опухоли. Да? Ну, просто так получается, что их выявляют тогда, когда уже человек действительно кашляет. Ну, потому что она растет из маленькой клеточки, да, растет. И, соответственно, самая большая вообще-то задача, если вот мы коснулись очень важной темы, там, у курильщиков и рак легких, что на сегодняшний день все сообщество старается
добиться ранней диагностики рака легких. Тогда, когда можно и нужно, так сказать, человека эффективно можно прооперировать, да, назначить соответствующее лечение и получить очень высокую выживаемость. И приводит к этой ранней диагностике именно компьютерная томография легких, да, которая всем широко стало известно после ковида. Да, да, что нет человека, да, да, который бы не знал, что такое КТ легких. Так вот, это КТ позволяет у курильщиков выявить, если они делают это хотя бы раз в год, на ранних этапах опухоли легких. Причем, когда человек отказался от курения, еще 15 или 18 лет ему рекомендовано ежегодно делать КТ. И у людей, которые прекратили курение, у них был кашель привычный курильщика, и вдруг он, ну вот человек прекратил курить, и, например, все, и кашель у него уменьшился или вообще исчез. И вдруг прошло какое-то время, сколько-то лет, и вдруг он появился. И какой-то вот он появился не такой привычный, как обычно. Это повод, безусловно, для того, чтобы заострить внимание и посетить своего доктора. Потому что любой курильщик, даже экс, да, он находится в зоне риска достаточно большое время, ну, я сказал, 15-18 лет, требующее внимания, да, к себе прежде всего. Поэтому имейте в виду, что просто отказ от курения – это великое дело, вот, но необходимо еще какое-то время все-таки контролировать. 15-18 лет. Да, даже не сомневайтесь. У нас есть звонок от нашей зрительницы Галины. Галина, здравствуйте. Здравствуйте, добрый день. Добрый. У меня такой вопрос. Вот мне 82 года, я в марте переболела воспаление легких. И еще был малый гидроторакс. Потом, значит, рентген не показал воспаление легких, и у меня, значит, пневмосклероз по рентгену. И вот меня сейчас волнует одышка. Кашля как такового у меня нет. Вот когда я делаю гимнастику дыхательную, то вот иногда такое першение бывает, и я стараюсь откашляться. Есть мокрота светло-желтая, небольшое количество. Вот сделала я спирографию, доктор сказал, астмы у меня вроде бы нет. Но, тем не менее, выписала мне симпорт. Ну, я не смогла его продышать с этим лекарством. Вот скажите, я сделала ингаляцию. Потом мне выписал доктор. И скажите, это как-то с одышкой связано? Можно этим как-то подлечиться? Вы знаете, вопрос, все, что вы перечислили, да, муколитики, все прочие, они все-таки направлены на удаление мокроты. Да, безусловно, если мокроты много, она может закупоривать бронхи, вы можете испытывать одышку. Но, видите, вам спирометрию сделали и сказали, что нет бронхиальной астмы, и, вероятнее всего, не идет речь о том, что бронхи перекрыты. Возможно, вы испытываете одышку по какому-то другому поводу. Да? И, может быть, у нас как-то будет тоже с вами отдельная программа, потому что одышка – это отдельно... Ну, отлично, очень, давайте сделаем. Да, это, в общем, достаточно серьезный симптом, и его нельзя игнорировать вообще никак. То есть, если, тем более, у вас одышка, например, нарастает, или она никуда не исчезает, это повод, опять же, обратиться к пульмонологу, терапевту, кардиологу, поскольку причины одышки не обязательно должны крыться в легких, тем более из перечисленного вами, в общем, получается, что с бронхолегочной системой у вас все прилично. Но просто вот махнуть на это рукой при наличии одышки было бы неправильно. Поэтому, наверное, вам бы правильно было бы посетить также кардиолога, да, и задать вопросы, а не является ли причиной вашей одышки сердечно-сосудистые, да, какие-то проблемы. Все-таки, ну, возраст у вас не юный, хотя, конечно, тоже 82 года, вроде и не так, чтобы старый человек. Поэтому, не-не-не, в общем, совсем. абсолютно, я думаю, что необходимо просто выяснить эту причину этой одышки. И то, что вы не принимаете симбикорт, вероятнее всего, правильно, потому что если нет бронхиальной астмы, то нет смысла принимать препараты. Да? Ну, в общем, это касается любого заболевания. То есть, если болезни нет,
то лекарственные средства лучше воздержаться от их применения. Это здорово. Галина, Мне стоит пить? что стоит пить? Стоит ли пить отхаркивающие препараты? Вы можете, мне сложно удаленно сказать, вообще нужны они вам или нет. Но есть простой способ. Вам, допустим, доктор, возможно, он вас слушал и посчитал необходимым вам назначить эти муколитики. Но вам необходимо просто оценить эффект. Вы начали принимать препараты, у вас в течение 2-3 недель улучшилось самочувствие, соответственно, вы обратились к врачу, доложили ему о том, что стало вам лучше, и тогда вы решаете вопросы о продолжении этого лечения дальнейшего. Спасибо большое за ваш звонок, друзья. 8 800 707 08 27. Номер, по которому вы можете звонить к нам, проконсультироваться с Андреем Владимировичем Кулешовым. Андрей Владимирович, врач-сомнолог, врач-пульмонолог, кандидат медицинских наук. Мы продолжим наш разговор о кашле через несколько минут.